Всем привет! Все тут такие перепуганные сидят, кроме Аркаш. А все потому, что я пылесошу. Вот смотрите. Боишься ли ты, сине-желтый друг мой? Боишься ли ты, Томочка? Остерегаешься, как минимум. И только одному Аркаше нравится пылесос. Пылесос наш друг? Да? Аркашенька. Аркаше нравится пылесос. Аркашенька. Что? Будет чистота залог здоровья. Страшно? То-то же. Будешь кричать, буду пылесосить постоянно. Понятно? Страшный и ужасный зверь по имени Пылесос. А вот самый смелый Аркаша, любитель чистоты. Да, Аркаша. В общем, вот такие у нас птички. Аркаша не боится пылесоса, а остальные остерегаются и побаиваются. Подписывайтесь на наш канал, ставьте нам лайки. Спасибо вам за просмотры. Пока!